Пливають дні, розчиняються у вічності роки, але час не владний над людською пам'яттю. 69 років років минулості її травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов мир, довгоочікуваний, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові, сліз, життями мільйонів людей. День перемоги велике, вічне, найголовніше свято. Адже для нашого народу воно є символом не лише подолання фашизму, але й перемоги добра над злом, світла над темрявою. Тривога та неспокій, які сьогодні бентежать серця усіх українців, не завадили святкуванню дня перемоги у селі Крижанівка Комінтарнівського району. Силами сільської ради, депутатського корпусу, школи, будинку культури та місцевих активістів тут організували чудове свято для ветеранів та всіх жителів села. Почалися святкування з урочистого мітингу біля меморіалу загиблим воїнам, реставрація якого закінчилася буквально напередодні дня перемоги. На почесних місцях, виблискуючи нагородами, сидять найшанованіші гості ветерани. Мітинг оголошують відкритим: звучить гімн України. В 1965 году колхоз, рыб-колхоз Черноморец заложил мемориал памяти погибшим Великой Отечественной войны. Прошло почти 50 лет. Данный мемориал утратил свою привлекательность. В прошлом году вместе с Геннадием Александровичем Тефтулом мы прониклись идеей сделать полную реконструкцию данного мемориала. В этом году у нас не только праздник Победы, но открытие обновленного мемориала Победы, мемориала Дани памяти тем, кто не вернулся из фронта. Я хочу, чтобы этот мемориал стал символом Крыжановки, чтобы на годы, на десятилетия этот мемориал приносил не только в страну, но и в Крыжановку мир, понимание, умение слушать друг друга, умение любить друг друга. Ми не маємо права забувати жахіття тієї війни, щоб вони ніколи не повторилися. Ми не маємо права забути тих, хто загинув заради того, щоб зараз жили ми. Багато крижанівців пішло на фронт у 1941 році. Повернулося з них менше половини. Героїв згадали поіменно. Школярі принесли портрети родичів, що загинули на війні. Хлібородовий, Чечеви, Сакальчук, Савіцький. Андреєв, Мороз, Марос, Завірюхи, Акименко, Белик. Ветерани живі свідки історії. Ті, хто вибороли нам життя, відстояли свободу. Сьогодні вони передають молодому поколінню пам'ять про події воєнних днів, розповідають, якою ціною дісталася перемога, та дуже непокоїться через ситуацію в нашій країні. Кавалася та победа в жорстачайших боях. Вопросы обеспечения успехов диктовались тем, что была великая сплоченность всех наций нашей страны, великий героизм, который был проявлен советским человеком. Мы сегодня живем в тяжелое мрачное время, когда по стране шагает война. І дуже би хотілося, щоб у нас була сплоченість, понімання історичної ролі нашого народу для того, щоб забезпечити мирну життю. Коли дорослі чоловіки пішли на фронт, у селі залишилися літні люди, жінки та діти. Сьогодні ті, чиє дитинство було обпалене війною, самі вже у дуже поважному віці. Але часи лихоліття пам'ятають так, ніби все відбувалося вчора. До 44 -го года мы были дети войны. А когда 9 апреля в 44 году была освобождена Крижановка, а 10 Одесса, это было в апреле. А мы, пацаны, которым было 11, 12, 13, в мае месяце. Пошли со своими дедами в море. Летит, летит, учили нас деды лебу, устраив, владеть веслом, парусом, летит, преодолевать лом, крутую волну. Исходе, и учили нас ловить рим. И мы, пацаны, и том, а председателем римкохоза был лебкохоза. Мороз. Карп Иванович. И когда мы с моря поздно вечером выходили, и в нас в каких-то кошелках были бички, лось, камбала, он говорил, дитки для фронта. Я назову Вороненко, который в чайнике носил на передовую нашим бойцам воду. Я назову маленького Аліка Тефтула, в котрий бутылке носил морскую морську воду с медсестрами, які находились в их доме, где був організований полівий Сьогодні Син того Аліка Тефтула, про якого розповів Георгій Васильович, Геннадій Олександрович Тефтул, очолює Комінтарнівський район. День перемоги він святкує разом з земляками. Каждый год 9 мая на территории села Комитарновского района проходят такие, такие праздники. Это дань уважения тем, кто не вернулся с полей боя, тем, кто возрождал нашу Украину с руин, кто поднимал с руин, тем, кто был погиб в констабарах. В общем, всем тем нашим дедам и прадедам, которые отдали свою жизнь, не вернувшись с поля боя подарили нам мирное небо, вот нашу страну, которая сегодня живет в напряжении, но тот мир и то согласие гражданское, которое было нам подарено нашим, нашими дедами и прадедами, должно быть с пониманием принято и с благодарностью принято нынешним поколением. Мы сегодня стараемся сделать все возможное для ветеранов, для, нашего, для наших людей, чтобы они поняли, что э, не только любовь, только мир, согласие э, может э, дать толчок к дальнейшему развитию нашей страны, наших, наших территорий. А вот то, что делает, сделали наши депутаты Сельского совета по Кражановке э, и Сельского совета, это своего рода э, ну, действительно уважение к тем э, нашим согражданам, к тем нашим э, односельчанам, которые... Э, Полягні на полі битви. Я благодарен і з гордістю говорю, що живу в цьому населеному пункті. Не дивно, що в Крижанівці не забувають про війну та шанують пам'ять про її героїв. Адже мешканці села це нащадки чорноморських козаків, які свого часу оселилися в причорноморському степу та передали дух свободи та звитяги наступним поколінням. Крижановка роки, це було тут близько... 70, может быть, 80 домов. Занимались в основном хлебопашеством, значит, и это было рыбацкое село, исконно рыбацкое село. В годы войны, так же, как всей страны, конечно, отсюда ушло на фронт около 180 человек. Вернулось, ну, вернулось около 80 человек. Основные фамилии, те, которые здесь являются коренными жителями, это Панченко, Демченко, Андреевы, Рыжиковы, Рудяковы. Это были очень люди по натуре свободолюбивые, потому что Крыжановка не была крепостным селом, потому что так же, как вольный город был Одесса, он тоже населялся черноморскими рабахами. Одни ушли на Дон, они за Дунай, а некоторые остались здесь. И вот из этого костяка черноморского казачества и есть Карінує населення Крижановки після покладання квітів до відновленого меморіалу всіх присутніх запрошують до місцевого парку культури та відпочинку. Це місце з'явилося у Крижанівці теж не так давно. Його відкрили восени під час святкування дня села. Парк улюблене місце відпочинку молоді, матусь з малюками літніх людей. Радують око, доглянуті клумби, фонтан. На банерах обличчя Крижанівки та герої, які подарували нам перемогу. Сегодня местная влада в Крижанівці делает много для того, чтобы в жизни и ставало вставало красивым, якіснішим. День Победы. Это праздник не только тех, кто отдал жизнь за наше мирное небо, но и живых. Сегодня у нас в Крижановці еще двойной праздник, так как мы сделали полную реконструкцию нашего мемориала погибшим воинам. Эту идею мы вынашивали с нашим депутатом районного совета Геннадием Александровичем Тефтолом с прошлого года. Мемориал получился очень красивый. Жители были восхищены, довольны были участники войны. В данный мемориал вложили частичку своего сердца коммерческие структуры «Кадор Групп», «Реал Инвест», предприниматель Денисенко, Коммунальное предприятие во главе с депутатом Константиновой Светланой Васильевной. В это тяжелое время, время испытаний для нашей страны. Мы хотим, чтобы люди любили друг друга, ценили мир. Он настолько хрупок, слушали друг друга, умели слышать друг друга. Я хочу, пользуясь случаем, пожелать абсолютно всем крепкого-крепкого здоровья. мирного неба, процвітання нашій країні, благополуччя і богатства всіх крижанівців, всіх учасників війни. Поздравляю з цим великим празником. Цей праздник останется для всіх живущих, для нинішнього покоління, для будущого, на века. На сцені творчі колективи змінювали один одного. Прислухаючись до добре відомих мелодій, севочалі ветерани згадували минуле. Кожен свою війну. Юрій Павлович Мініцький, родом з Томська. На Одещину переїхав вже після війни. Його, як майстра спорту з акробатики, запросили до нашого міста працювати тренером. На фронт потрапив у 1942 році. Був розвідником, звільняв Україну. Під Варшавою отримав поранення і День перемоги зустрів у госпіталі. Найбільше запам'ятався епізод з війни, коли довелося виступати у ролі парламентаря та вести переговори про капітуляцію угрупування німецьких військ у Тернополі. Выкинули белый флаг вот, Прекратила стрельба С нашей стороны И прекратила стрельба у немцев Мы встали В рост Самое конечно было Даже пот пробивал Холодный вот. Будут стрелять или нет Ну нет не стреляли Расстояние было метров 150-200 До их окопов Дошли мы до половины. показали что мы без оружия вот от, от, от них у немцев тоже встали там в рост и машу что идите но мы подошли подошел их на командование взяли нашего офицера а нас оставили здесь двух вот и его повели куда-то в штаб там где-то он был примерно часа полтора, мы сидели с немцами, блин, даже здесь. Вот. Конечно, переживали, как, но потом он вернулся в целости сохранности и сказал, что бесполезно, группировка не сдается. И мы пошли, самое было, вот это шли спиной к их окопов, будет выстрел или нет. Дошли до наших окопов, упали. Тут, конечно, нас подхватили, все, считай, привели <laughs> в чувство нормальное. Курская дуга, форсування Днепра, освобождение Киева – це боевой шлях Алексея Васильевича Плотникова. Форсировали Днепр. Немец ставил задачу, когда мы переплыли на ту сторону, чтобы нас снова повернуть назад и утопить в Днепре. Однако высокая стойкость, мужество, умение командования сумели мы удержать берег. Однако буквально через два дня я был тяжело ранен. Это было в районе Григорьевка на высоких кручах Днепра. После ранения меня перевязывал начальник штаба батальона. В батальоне из 300 человек после моего ранения осталось 14 человек. 15 чоловік було, ми ще пішли в контратаку, яка мене ранила. Коли почалася війна, Ларисі Миколаївні виповнилося всього 11 років. Жінка згадує, як до її рідного села Трубіщино, що у Орловській області вперше увійшли німці. І що дітьми виліз спали ночі, слышим, гудять машини якісь по дорозі. У нас така асфальтована дорога була. И эти немцы шли. Ну, мы слышим, повыходили все, знаете, смотрим, вот так вот у окошечки проехали. Утро настало, немцы пошли по домам матки, курка, яйки собирать. Началась, значит, прошло, началась бомбежка, начали искать евреев у нас. Еврейка была такая, врач хорошая, ее повесили. А потом, как начали бомбить, начала бомбежка. Ой. И мы все у кучу сбежались в селе, сходились у подвала и сидели, сколько, пока это все бомбежка попрошла. Потом остепенилась и тихо стало. Стали немцы уже по селам распределяться, где как. Если у нас рядом село, убили, Ой. убили трех немцев. Так они ходили, стреляли всех мужчин, Так женщины этих своих детей, мальчика, у платки одевали, ну как как девочек, а мужчины бежали в лес. Василий Иванович Шатов, який жартоман называет себя Чапаевым, день перемоги с у Берлине. Гитлер удрал, а имперскую канцелярию мы брали над рестагом расписались там рестаг такой, ну и я Прямо тебе скажу, что мне пришлось Геббельса немножко побить. Геббельс, министр пропаганды. Они находились в имперской канцелярии, которую мы с боем взяли. С американцами встречались там. Вот. С боями шли, с тяжелыми. Дважды раненый, контуженный я. Семь лет служил. Нет, ребята, я не гордый. Не загадываю вдаль. Я скажу, зачем мне орден? Я согласен на медаль. На медали то не к спеху. Вот закончил б я войну, вот бы в отпуск я приехал в крыжанку свою. Будешь жив еще, едва ли. Тут вою я не гадай. Но скажу насчет медали, мне ее тогда подай. Обеспечь раз я достоин. И понять вы все должны, дело самое простое, Васька Шатов пришел с войны. Вот схожу я с полустанка свой родимый Крыжановский сельсовет. Погляжу, а тут гулянка. Нет гулянки, ладно, нет. Я в другой совхоз, я в третий, вся округа на виду. Где-нибудь я в сельсовете на гулянку попаду. И явившись на вечерку, а девчата самый цвет, я бы не стал курить махорку, а достал бы я козьбек. И курил бы папиросу, гашал бы всех вокруг, и на всякие вопросы отвечал бы я не вдруг. Ну как, мол, что, Вася? Всяк был, все было. Много раз ходил в атаку. Да, случалось иногда. И девчонки на вечерке позабыли всех ребят. Только видели девчонки, как ремни на мне скрипят. Після святкового концерту всіх гостинно запросили на воєнний привал. Військові пригостили солдатською кашею, а запрошені артисти заспівали улюблені пісні про війну. День перемоги у Крижанівці відсвяткували гідно. Але скільки б не дякували ми ветеранам, скільки б не дарували квітів, цього завжди буде замало. Адже чи можна виразити словами чи подарунками вдячність за мир, за життя, за свободу, летять роки, мов журавлині ключі у далекий вирій, але вони ніколи не заберуть з собою нашу пам'ять. Вічна шана всім, хто відстояв мир на землі, вічна шана всім, хто визволив Європу від коричневої чоми. Вічна шана всім, хто здобув перемогу.